Ребят, вот ко всем сейчас обращаюсь. Заказывайте дизайн-проект. Дизайн-проекты заказывают не богатые люди, а умные люди. Те, которые знают, потому что если они не дизайнеры и не строители, они в этом не разбираются. Вот. Поэтому им нужен проект, в котором будут все написано, что, где, когда, почему бывают такие проекты. Они облегчают жизнь, у вас уже понятно, что вам нужно, сколько краски, куда ее намазывать, на какое основание. Строители при виде проекта сразу скажут вам, сколько будет стоить работа. Они вот так вот, вы ломанулись ремонт делать по картинкам из Пинтереста, а потом, когда уже 3 миллиона ушло, а у вас ничего еще не готово, вы думаете, а где же вы так нагрешили-то? В общем, заказывайте проект.